Dobro jutro, uvaženi gledalci, svima vama koji ste se sada uključili u naš program. Minuti koji su ispred nas rezervisani su za prvu temu. U generalnoj najavi sam rekla da ćemo govoriti o odnosima Azerbejdžana i Crne Gore. Malo ćemo ući dublje u te neke razlike i sličnosti kada govorimo o odnosu dvije države, kada govorimo o dva naroda. Na moje veliko zadovoljstvo, ovog jutra sa nama je šef diplomatske misije Azerbejdžana Azad Nagijev i sa nama je u studiju i Dragana Pantović. Dobro jutro i dobro nam došlo. Dobro jutro Crna Gora, dobro jutro dragi gledovci. Odmah na početku da vidimo kakva je saradnja Crne Gore i Azerbejdžana sa negdje akcentom Baku i Podgorica. Prije svega ja htio bih voljeti vazmožnosti. Prije svega želio bih da iskoristim ovu mogućnost i pozdraviti svih svojih saatičnika u Crnogoriju. I da čestitam svim svojim sunarodnicima u Crnoj Gori. Svih druzij Azerbejdžana u Crnogoriji s praznikom pobjede. Kao i svim prijateljima Azerbejdžana u Crnoj Gori praznik pobjede. Rovno god tamo nazad. Prije godinu dana. U ответ na вооруженную провокацию. В Азербайджане была начата антитеррористическая операция. Као отговор на оружену оккупацию, у Азербайджану је започета антитеррористичка операција. В результате чего азербайджанская армия удалось восстановить свою территориальную целостность. И у вези са тим, Азербайджан је успео да поврати свой территориальный интегритет. Восстановить свой суверенитет, восстановить границы. Da obnovi svoj suverenitet, svoje granice. Obezbediti bezopasnost na oslobođenih teritorija. Kao i da obezbedi bezbjednost na oslobođenim teritorijama. Zato što je stalo vazmožnom vrnuti bolje miliona mirnog naseljenja Azerbajdžana na svoje radne zemlje. Tako da je bilo moguće da se više od milion prognanih Azerbejdžanaca vrate na svoju rodnu zemlju. K sažaljenju, эта победа нам досталась дорогой ценой. То є, на жаль, та победа имела и свою цену. 3000 мирных жителей и военнослужащих Азербайджана погибли в ходе этой 44-дневной войны. На жаль, больше 3000 мирных становника погибло в том сукобу. Так что это праздник со слезами на глазах, но это все равно великий праздник. Tako da je to praznik sa suzama u očima, ali naravno da je to veliki praznik. Считаю, što je to pobjeda istorijske spravedljivosti. Smatram da tu pobjedu možemo nazvati i pobjedom istorijske pravde. Pobjeda nad terorizmom, pobjeda nad separatizmom i pobjeda međunarodnog prava. Pobjeda nad terorizmom, pobjeda nad separatizmom i pobjeda međunarodnog prava. I tako što ja pozdravljaju sve прогрессивные силы человечества. Tako da ja čestitam svim progresivnim snagama čovječanstva. Потому что выше миллиона людей, которые покинули свои родные земли, сейчас имеют возможность вернуться к себе домой. И это великая наша победа. Zato što više od milion onih ljudi koji su bili prognani, koji su napustili svoju zemlju, sad imaju mogućnost da se vrate u svoju rodnu zemlju i to je velika stvar i veliki praznik za sve nas. A возвращаясь к вашему вопросу, sada ću se vratiti na vaše pitanje. Ali samo prije nego krenemo i date odgovor na pitanje koje sam vam postavila, kada govorimo već o ovom velikom prazniku za Azerbejdžan i sve njegove stanovnike, koliko su stanovnici Azerbejdžana svjesni značaja ovog datuma i kako i da li na koji pravi način se oni odnose prema ovom danu? Jer ipak izgubiti 3000 žrtava nekoga ko nije kriv ni za šta, treba se zar ne sjećati i svih dana, ne samo na ovaj veliki dan. U vas kako je mnjenje, kako je građani u njih, kako je čustva, značenje tog praznika, potomu što sve ravno pogibla stoljka građani? Ну, это великая победа, это великая радость всего азербайджанского народа. То есть великая победа и великая радость от всех азербайджанцев, азербайджанского народа в целом. 28 лет тому назад
Более миллиона азербайджанцев были изгнаны со своих земель. Kao što sam rekao, prije toliko godina, odnosno 28 godina, svi oni su bili prognani sa svoje zemlje. I 20% teritorije Azerbajdžana bili pod okupacijom. A 20% teritorije je bila pod okupacijom Azerbajdžana. Tako što vi možete predstaviti kakva je to radost za sve u našem narodu. Tako da, eto, možete zamisliti kolika je to radost za sve nas Azerbajdžance. Osjeća se i dok gospodin Azad govori o ovome, osjeća se ta radost i taj značaj. Naravno, sada da se vratimo našoj temi, prvom pitanju. Saradnja Crne Gore i Azerbejdžana sa akcentom Baku-Podgorica. Ну, Азербайджан и Черногория, мы являемся стратегическими партнерами. Dakle, Азербайджан и Crna Gora, mi smo strateški partneri. Так что наши отношения – это не только единство интересов. Tako da naši odnosi ne predstavljaju samo, ajde da kažem, neko jedinstvo interesa međusobnih. Поэтому это также единство нашей судьбы. Tako da to je jedinstvo naše sudbine. Так что радость Черногории – это наша радость. Проблемы Черногории – это наша проблема. Tako da mogu da kažem da je radost Crne Gore i naša radost, problemi Crne Gore su i naši problemi. Так что народ Азербайджана всегда будет рядом с народом Черногории и в тяжелые дни, и в хорошие дни. А народ Азербайджана će biti uz народ Crne Gore i kada su lijepi, dobri dani, a isto tako i kada nisu, kada su teški dani. Baku i Podgorica, koja su to polja saradnje? Vi ste nedavno imali i sastanak sa prvim čovjekom Podgorice, gospodinom Ivanom Vukovićem. Šta možete istaći kao nešto što je najznačajnije u tom sastanku? Pored slušanja, ja hoću predati privjet mojemu bajšomu drugu, gospodinu gradonačelniku. Eto, iskoristit ću ovu priliku da pozdravim svog velikog prijatelja, gospodina gradonačelnika. Хочу вам сказать, что гражданам Подгорицы очень повезло. У вас очень хороший градоначальник. Это желаем да кажем и да е становници, да су становници Подгорицы имали среће да имате веома добро градоначальника. Во время встречи с господином градоначальником я сказал, что мне очень приятно, что я живу в городе, где такой великолепный градоначальник. На нашем састанку сам истакао да ми је веома драго да живим у граду који има таквог градоначальника. Скажем, в нём Подгорица становится всё краше и чище. Град постаје све более современный. Чистый, лепший, современный. Да, и это большая заслуга господина градоначальника. A to je sigurno, u tome ima velike zasluge gospodina gradonačelnika. Da, i v hodi ete vstreće mi obsudili široke vaprose satrudničstva među Baku i Podgorica. Za vrijeme našeg sastanka razmotrili smo razne pitanja saradnje između Baku i Podgorice. Dogovorili smo o naših budućih planah. Очень тесного сотрудничества. Разговаривали смо, договаривали смо неке наше будуће планове, веома тесне сарадње. Мы намерены осуществить визиты градоначальника в Баку, а также мэра нашего города в Подгорице, чтобы установить самые тесные сотрудничества в области урбанизма, в области развития городского хозяйства и так далее. Имамо план да реализуемо посету градоначальника Подгорице Баку, исто тако градоначальника првог човека Бакуа Подгорици, како би размотрили разна питања сарадње. Так что мы находимся в процессе большого пути. Так вот, это, налазимся в процессе, радим. Господин Нагиев, как оцениваете инвестиционные потенциалы как главного града, так и Црне Горе? По поводу инвестиционного потенциала я очень смотрю с большим оптимизмом на развитие наших отношений, экономических отношений с Черногорией. Što se tiče investicijonog potencijala, ja onako pozitivno gledam na sve to, imam veliki optimizam. Bukvalno dva godina tamo nazad, premijer ministar gospodin Marković, on savršio vizit u Baku. Prije dvije godine tadašnji premijer je upriličio posjetu Baku, gospodin Marković. Было второе заседание межправительственной комиссии Азербайджан-Черногория. Тогда было другое заседание между владиной мешовитой комиссии между Азербайджаном и Черногорией.
и были обсуждены широкие вопросы экономического сотрудничества. И тогда су размотрена широка питања економске сарадње. В ходе этой встречи также был бизнес-форум. В оквиру тог састанка сусрета био одржан бизнес-форум, на котором участвовали более 150 компаний из Черногории и Азербайджана. И на том бизнес-форуму участвовало више од 150 компанија из Црногорије и Азербайджана. И были рассмотрены очень много интересных проектов, были договоренности о начале очень интересных проектов в области энергетики, транспорта, развития научных связей и так далее. И на том састанку су, наравно, разматрана разна питања у свима областима, били су склопљени одређени договори у областима као што су наука, економија, енергетика и тако даље. Но, к сожалению, пандемия коронавируса, она остановила все эти процессы. Али, на жалост, пандемия коронавируса је зауставила све те процесе. Да, я очень надеюсь, что скоро эта пандемия закончится, и мы начнем наш процесс нашего очень тесного сотрудничества. Так, да се надам, искренно се надам, да ће ова пандемия ускоро да се приведе краю и да наставимо со свим тим процесима. Что касается инвестиций, то вы, наверное, знаете, Азербайджан является одним из самых крупных инвесторов в экономике Черногории. Као што вероятно знате, што се тиче инвестиций, Азербайджан је један од највећих инвеститора у Црногори. И мы намерены сохранить свое первенство в этой области. И мы имаем намеру да задржим ту позицию у овој области. Но это и объяснимо, потому что мы страны, стратегические партнеры. То и объяснява то, за что мы у земли, кои су стратегические партнеры. Когда сте поменули да сте негде инвеститори кои држе то водеће место у Црној Гори, да ли нам можете открити шта планирате још да инвестирате и шта је то што вас у Црној Гори негде највише интересује као инвеститоре? Понятно дело, што Черногория очень красивая страна, у неї очень прекрасная природа. Познато је да је Црна Гора една предивна земља са предивном природом. И, естественно, туризм и развитие сектора туризма является естественной областью инвестирования. И, наравно, да је туризм једна од области у кој Это преимущество Црногории. Могуће инвестирати. То је једна велика ствар, велики плюс Црне Горе. Но, с другой стороны, как показали результаты пандемии, что пандемия очень сильно ударила именно по туристическому сектору Черногории, потому что он оказался наиболее чувствительным сектором в случаях таких эпидемий. Али, нажалост, то и пандемия показала, на тај туристички сектор је она веома утицала, и тај туристички сектор се показал као веома осетљив у таквим ситуацијама. Поэтому я думаю, что надо развивать наши отношения не только в туристическом секторе, но и в других секторах экономики. Tako da ja smatram da ne treba samo da razvijamo naše odnose u okviru turističke oblasti, već i u svim drugim oblastima. Ja, prije svega, konečno, u oblasti energetike. Rekao bih prije svega u oblasti energetike. Kako vam izvjesno, Azerbajdžan является очень достаточно крупным игроком в энергетическом секторе экономики всего мира. Мы являемся производителем нефти и газа. Као што знате, Азербайджан је један крупан играч у области сектора енергетике у цјелом свету и ми смо производјачи нафте и гаса. В прошлом году мы завершили крупный мегапроект, так называемый трансадриатический газопровод. Прошле године смо и тај проекат трансадриатический газовод привели краю. Который начинается из Баку и заканчивается в Италии. Који започиње из Баку, а завршава се у Италији. Уже за прошлый год мы поставили 6 миллиардов кубометров газа в Италију. Већ још прошле године смо 6 кубних метара газа поставили... В Италију. Миллиардов. 6 миллиардов кубных метара газа смо поставили в Италији. В этом году мы собираемся увеличить до 8 миллиардов. И сада су припреме да то повећамо на 8 милијарди.
И мы хотим, чтобы и Черногория проявляет интерес, и мы готовы сотрудничать. Чтобы... Черногория также имеет интересование, и мы с радуем о том. Чтобы начать поставки газа в Черногорию. Да, газ дойдет до Черногории. Как вы знаете, это экологический источник энергии, газ. Как вы знаете, это один экологический извор энергии. Мы очень заботимся о экологии Черногории. Мы се веома бринемо, пазимо на экологию Черногории. И мы хотим начать строительство крупной газовой сети по всей Черногории, доставить газ в самые отдаленные горные населенные пункты Черногории, чтобы вы уже больше не пользовались углем, а пользовались чистым экологическим газом. Так да, это радовали бы мы се, да будем в прилици, да испоставимо газ кроз мрежу газа кроз целу Черногору, чак и на оне најдаље планинске краеве, тако да, это више не би морало да се користи уголь, већ еколошки газ. Да, и, конечно, мы хотим развивать наши отношения в области транспорта. Также в области сообщения желаем, да, свои отношения побольшаем. Мы являемся частью Великого Шелкового Пути. Мы также дио Великого Свиленого Пута. И в рамках этого проекта Великого Шелкового Пути мы уже построили железную дорогу, которая соединяет регион Каспийского бассейна со всеми европейскими странами. И в окверу тог свиленог пута već smo napravili tu železnički put koji povezuje region Каспийский регион sa европейскими землями. И поэтому мы хотим продлить этот железнодорожный путь до Черногории, чтобы Черногория тоже стала частью Великого Шелкового пути. Так да би било добро и да тај пут такође повежемо са Црном Гором, како би и Црна Гора постала дио Великог свиленог пута. Rekli ste da negdje o tom turizmu je teško govoriti obzirom da, kako ste sami istakli, pandemija koronavirusa je uticala generalno na sve. Ali koliko i kako vi ocjenjujete taj turistički segment Crne Gore i Azerbejdžana iz ugla stanovnika Azerbejdžana i Crne Gore? Koliko smo kao turisti spremni da idemo u Azerbejdžan ili ti u Crnu Goru? В ходе нашей встречи с градоначальником мы обсуждали вопрос открытия прямого авиационного рейса из Баку в Подгорец. Помянулось и то питание отварания директных летов из Баку в Подгорицу. Честно говоря, чартерные рейсы из Баку, правда, в Тиват были осуществлены до пандемии. Истина, до пандемии эти летови су били реализованы из Бакуа у Тиват. Но, к сожалению, из-за пандемии были эти все рейсы остановлены. Али опять, на жалость, до пандемии все эти летови су били обуставлены. Но мы надеемся, уже мы должны думать о завтрашнем дне. Мада već морамо да почнемо да размышляемо о сутрашнем дне. Мы должны опять восстановить эти прямые рейсы из Баку Тиват, а также открыть новый авиарейс из Баку в Подгорицу. Треба да обновим те летови из Баку у Тиват, а также да отворим новые летови, кои били из Баку до Подгорицы. Черногория очень популярное место для туризма наших азербайджанцев. Они с удовольствием приезжают отдыхать на Адриатическое побережье Черногории. Нам здесь очень нравится. Црна Гора – одна популярная дестинация за азербайджанцы. Они с радостью долезе да бораве у Црной Гори, на Ядранском мору. Но я думаю, что с развитием открытием новых авиарейсов все больше и больше азербайджанцев смогут посетить вашу прекрасную страну. Али уверен сам, ако дойдет до отварания новых директных летов, да ће све више и више азербайджанаца посещивати вашу предивну землю. И я имею в виду не только морской туризм, я имею в виду отдых на побережье, но хочу, чтобы наши азербайджанцы отдыхали на ваших прекрасных горах, чтобы видели ваши прекрасные села, познакомились с вашей культурой. И это самая главная моя задача. Так да, я се надам, да они неће, надам се, да ће боравити и на Приморју, али такође да ће посетити и остале дјелове Црне Горе, такође планинске дјелове Црне Горе, да ће посетити нека села, да ће осетити праву Црну Гору, културу, и ето, то је мој главни задатак, да порадим на сближавању још више.
А поскольку мы являемся, как говорится, близкими, родственными странами, я очень хочу, чтобы большее количество черногорцев посетили и мою страну. Будучи да смо ми блиски, ето тако да кажем, братски земје, ја се надам да ће све више и Црногораца, Црногорки да посети нашу землю. Азербайджан – это уникальная земля, несмотря на то, что она достаточно маленькая европейская страна, скажем так. Но там находится 7 климатических зон. Вы можете представить, всего в природе существует 9, из которых 7 есть в Азербайджане. Интересно то, да у Азербайджана, той земли, постои, так скажем, 7 климатских зон. Укупно их 9, а у самом Азербайджану 7 них. У нас только нет арктического климата, все остальное у нас Само есть. Само немало арктику климу, все остальное все под нас. Так что добро пожаловать в Азербайджан. Так вот, добродошли в Азербайджан. Я считаю, что главное наше все-таки сотрудничество должно развиваться в области культуры. Ali opet moram da naglasim da smatram da se ta naša saradnja najviše treba da bude usmjerena na kulturu. Потому что культура – это душа народа. Зато что культура – душа одного народа. Да, и мы должны изучать через культуру, мы должны все ближе друг к другу понимать, дружить. Потому что это наша судьба, мы стратегический партнер. Так вот, да, кроз культуру более разумеем одни друге, более се дружимо и так далее. А это и стратегический партнер. Jasno, kada ste pomenuli oblast kulture, ja moram iskoristiti ovu priliku i vaše prisustvo da istaknem da kako moja medijska kuća, tako i ja kao novinar, a i Tijana Perović ne novinar, imala sam prilike da i upoznam kulturu Azerbejdžana i da se upoznam sa nekim značajnijim piscima, to sve zahvaljujući i direktoru Kulturno-ekonomskog centra, gospodinu Sejranu Mirzazadi, koji je uvijek tu da odgovori na sva naša pitanja, da nam predstavi i približi kulturu Azerbejdžana. Ja sam imala i prilike, zahvaljujući opet toj dobroj saradnji, a i sada i vama, da još jednom zahvalim na prilici da upoznam Baku, da upoznam Azerbejdžan i da upoznam onu kulturu o kojoj vi govorite. I istina jeste da Crna Gora i Azerbejdžan imaju tu dobru kulturnu saradnju. Dosta i vaših pisaca je prevedeno na našem jeziku i obratno. Совершенно с вами согласен. У подпунности сам согласен с вами. Наш центр культуры и экономики Азербайджан-Черногория проделал большую работу в сближении наших народов. Наш культурно-экономический центр Азербайджана-Черногория отрадил один великий посел в сближении наших народов. В Азербайджане были переведены произведения Михаила Лалича, которые стали очень популярны. U Azerbejdžanu je prevedeno dijelo Mihajla Lalića koji je postao veoma popularan u Azerbejdžanu. Takže bili prevedeni na vaš jezik proizvedenje takvi kak Alinjano, to je evropijski bestseller, a takže Iblis, naš veliki, to je Satana, čort, to je proizvedenje velikova tože azerbejdžanskova pisatelja. I ja takim obrazom vse bolje i bolje černogorcev i azerbejdžancev mi načeli uznavati poznavati drug drugu, čustvati drug drugu. A na crnogorski jezik prevedena su dijela Huseina Džavida, Džavo, također je prevedeno dijelo Ali Nino, to je jedan evropski bestseller, tako da na osnovu toga, na osnovu tog načina rada smo također upoznali jedne druge i izbližili se. Ali Nino se čita i reći ću vam utiske kad završim knjigu. Upravo kroz Kulturno-ekonomski centar imali smo prilike da u Crnogorskom narodnom pozorištu prije sve ove pošasti koja nas je zadesila i da upoznamo kulturu Azerbejdžana kroz folklor i tradicionalni ples. Da li u nekom periodu kada sve ovo prođe postoji mogućnost i da li će negdje biti realizovan možda neki projekat da se naši folklorni ansambli malo bliže upoznaju sa tradicionalnim plesom i folklornim ansamblima iz Azerbejdžana, pa da se organizuje neki festival folklora? Вы совершенно правы. Опять-таки, на встрече с вашим градоначальником одних из вопросов была организация Дней культуры Азербайджана здесь, в Подгорице, и организация Дней культуры Черногории в Баку. И мы работаем над этим.
Спасибо за этот вопрос. Drago mi je da ste to pomenuli. Evo, na tom sastanku koji smo na samom početku pomenuli sa gradonačelnikom, razmatrano je i pitanje organizacije dana Azerbejdžana u Crnoj Gori, Podgorici, i dana Crne Gore u Azerbejdžanu. Tako da na tim danima bi vjerovatno bilo nešto od toga što ste pomenuli. Mi radimo trenutno na tom. Gdje se stiglo sa projektom možda otvaranja jedne crnogorske sobe u Baku? Da, konečno. Konečno. Мы думаем об этом. Мы думаем об этом. Все будет. Давайте наберемся терпения, подождем окончания этой пандемии и начнем активно работать. Сейчас, к сожалению, из-за пандемии, из-за того, что ограничено количество перелетов в Азербайджан и обратно в Черногорию, это создает проблему для развития бизнеса, для развития контактов. Но мы, самое главное, мы готовы работать над этим. Ну, немного подождем. Naravno, na svemu tome mi radimo, jedva čekamo i mi da stvarno to sve krene kako treba. Evo, nažalost, opet kažem, zbog pandemije količina letova između naših zemalja je ograničena, tako da to sve usporava stvari, ali radimo na tome, moramo da budemo malo strpljivi još i nadam se da će sve to biti kako treba. Strpljivost je negdje glavna karakteristika. Ja ću evo biti strpljiva pa sačekati ponovo da me pošaljete u Baku kada prođe pandemija. Meni je samo eto još ostalo toliko da vam zahvalim što ste izdvojili vremena, što ste prihvatili moj poziv da budete naš gost ovog jutra, da malo približimo na i ovaj drugačiji način Azerbejdžan, Crnoj Gori, Baku, Podgorici i svim crnogorskim gradovima. Naravno, mi ćemo biti tu za dalju saradnju i pratit ćemo sve ono što radite. Hvala vam puno na vaš poziv. Drago mi je da ja sad tu razgovaram s vama. Dragana, hvala i vama veliko. Bilo mi je zadovoljstvo.